Добрым бути так непросто. Добро не залежить від зросту, добро виростає из серця, його не збереш у Современных школьников на занятиях учат не только точным наукам и иностранным языкам, а и элементарным правилам толерантности. Инициативный и эрудированный педагог начальных классов Елена Баталова – одна из номинантов названия «Учитель года-2016». С малых лет прививает ученикам школы номер семь любовь и уважение к окружающим. На я вити нам объясняют, что такое лючки и «Людина». На природі ми смотрим вагрунт, колишні копалини. Логі у нас проходять голосом. На рисование ми можемо рисовать і можемо ліпити і вирізати. На природознавство ми можемо проєкти готувати. Я ее люблю за то, что она на нас не кричит, объясняет все, как правильно читать, как правильно считать. Потому что она хорошо объясняет и нам все скажет. У Елены Баталовой 29 лет педагогического стажа. Все эти годы она преподает в своей родной школе и помогает детям воспитывать в себе только лучшие качества. При этом сама учительница не перестает профессионально развиваться. В своем учебном заведении Елена Александровна является координатором проекта ХАРТ, а также печатает свои научные труды в периодических изданиях. Это учителька в постоянном творческом Она постоянно занимается самоосвитой. Я хочу сказати, що вона вже три роки очолює творчу групу шкільну впровадження ІКТ в навчально виховному процесі початковій школи. Вона неодноразово брала участь в різних. профессиональных конкурсах, а самое – Освіта Запорізького краю 2013, Освіта Запорізького краю 2016. Каждый раз в изучении новой темы урока педагог старается задействовать как можно больше детей, и в процессе игры доступно объясняет материал. В рамках конкурса «Учитель года» Елена Александровна провела открытый урок воспитания для третьеклассников на тему людские чесноты. Дети выполняли интерактивные задания, участвовали в сценках и учились различать положительные и отрицательные качества характера. Наши первый класс не даремно, та никто ее отшелюсь, не хочет. Тогда он ну, здається, вже у вас відпочили мішки. Встаньте, сходите вам час. Я уже трішки. Мені дуже подобається слова Василя Хомлинського, що урок повинен бути не для дітей, а разом з дітьми. Тому я і намагаюся працювати так, щоб діти мої були співавторами уроку. На кожному уроці намагаюся якісь вводити елементи цієї технології. Вона, по-перше, активізує пізнавальні активності дітей, і навіть слабкий учень може розкритися під час гри. Коллега Елены Баталовой, учитель начальных классов гимназии Сузирья Жанна Супрунец, также принимает участие во всеукраинском конкурсе на лучшего педагога. Посвятить свою жизнь преподаванию Жанна Павловна решила еще с детства, когда сама сидела за школьной партой. Благодаря своей первой учительнице Жанна Супрунец еще в младших классах поняла, что хочет стать педагогом. И сейчас старается также быть примером для своих учеников. Она очень добрая, она разжит. Разрешает... Коли ми її слухаємося, вона показує нам интересные мультики. Я люблю свою учительницу за те, що вона допомагає нам делать домашні завдання. Педагогічне кредо це розпізнати в кожному учніві талант, розвивати його індивідуальні здібності і сприяти тому, щоб в колективі дитячому панувала атмосфера добробуту, позитивний настрій, щоб кожна дитина відчувала себе успішною. В педагогической сфере Жанна Павловна уже 15 лет, 13 из которых она работает в гимназии номер 3 Сузирья. Ученики и коллеги очень ценят ее трудолюбие, нацеленность на результат и желание постоянно развивать свои профессиональные навыки. На уроках Жанны Павловны детям не приходится скучать. Педагог всегда находит способ заинтересовать учеников и пробудить у них желание к получению новых знаний. Мы здесь пишаємося, что у нас есть такие учители. А самая Жанна Палина, она принимает активную участь в местных гимназийных, методичных объединениях, також принимает участь в семинарах. є автором многих педагогических проектов, которые презентует нашему коллективу. Жанна супрунец не упускает возможность обменяться опытом с коллегами и усовершенствовать свою методику проведения занятий. В конкурсе ⁇ Учитель года ⁇ Жанна Павловна участвует не впервые. Это ее вторая. Попытка заслужить звание лучшего педагога. На открытом уроке ученики первого класса изучали алфавит и перешли к знакомству с буквой З. На Учитель креативно подошла к разъяснению нового материала и украсила класс тематической атрибутикой. Своїм завданням вважаю не тільки виховувати, а теж навчати дітей і робити уроки сучасними, цікавими, щоб вірю в своїх успіх в своїх дітей, в їх успіх завжди. І дітки, мої вихованці, є призерами різних міських конкурсів.